Мы сейчас говорим уже о долгосрочности проекта Caris Technologies, о том, что такие проекты с такими балансами, которые мы закончим этот год, в принципе, я не могу назвать подобных компаний. То есть это нужно знать, я очень хочу, чтобы уже когда аудит будет с печатью, с результатами, то вы, ознакомившись с этими документами, были убеждены в том, что Кайрос даже не на три года, как говорят наши недруги, это на десятки-десятки лет. И не зря сейчас изучается система ведения бизнеса не только в плоскости многоуровневого маркетинга, но и в плоскости IT-компаний, которые являются участниками рынка ценных бумаг на фондовом рынке. То есть, в принципе, я скажу, что, чтобы только вы не напугались, но скажу, что компания сейчас перестает, перестает быть классической многоуровневой компанией. И это не означает, что мы будем отходить от многоуровневого плана. Нет. Единственное, что это значит, что сейчас компания Хайра станет проектом, который вы можете приглашать и больших инвесторов, и большие компании, и больших предпринимателей, руководителей, и, конечно же, представителей сетевого маркетинга. Несколько уточняющих вопросов тему закрыли. Да, По поводу корпоративных клиентов. Я так понимаю, что будет у нас уже где-то в ближайшее время какой-то отчет финансовый, да, экспертное заключение, а этого аудита. То есть где-то вот к концу года, к новому году должно это быть. И да. там мы увидим какое-то количество корпоративных клиентов, да, возможно. Правильно я понимаю? В этом В этой плоскости тоже есть несколько ответов. И здесь нужно понимать, что есть корпоративные клиенты наши, которые заключают с нами доллар именно для того, чтобы никто о них не знал. То есть, э, но так мы должны дать вам ваших партнерам, для того, чтобы вы могли с уверенностью приобретать наши ценные бумаги в дальнейшем, абсолютную гарантию и уверенность в том, что этот корпоративный сектор существует. То есть Сейчас этот список, грубо говоря, разделен на две части. Это на анонимный сектор или на анонимный список и на публичный список. То есть есть компании, которые в разной юрисдикции находятся, и есть, где это позволено объявлять, что кто тебя защищает с точки зрения IT. Но, э, в принципе, логика руководства сейчас основывается на том, чтобы поделиться с вами можно большим списком наших корпоративных клиентов, для того, чтобы у вас появилась уверенность в том, что э, да, компания Карес там много лет, компания Карес э, интересна с точки зрения инвестиций, и, конечно же, я буду покупать акции компании Карес. То есть, в принципе, сейчас все делается для того, чтобы максимально поделиться, и это впервые за 12 месяцев, чтобы максимально поделиться внутренней информацией э, компании со, с партнером. И я думаю, что именно это послужит новому этапу новому витку развития компании, развития партнерской сети. И я думаю, излишне напоминать вам, что обычно первый год не проживает и 80% компаний, которые начинают свою деятельность. То есть, в принципе, рубеж год является очень важным. Благодарю, Атакар. В продолжение вопроса ты там сказал, что какая-то часть, ну, не то, что сказала, а мы понимаем это и верим в то, и скоро будем знать о том, что деньги за пассив платят с Я слышал примерно цифру такую, что где-то сегодня компания от а, тех, тех денег, которые приходят, 65% выплачивает все, и где-то 35% сама еще зарабатывает. То есть у нее очень хорошая дельта, то есть хороший плюс маржа. Правильно. Второе, а, что нужно знать еще, что вы должны понимать, как происходит процесс продажи вашего дискового пространства. То есть вы даете это в аренду компании Karas, компания Karas это аккумулирует и продает корпоративному сектору. Но что нужно понимать? Что когда корпоративный сектор покупает от нас дисковое пространство ваше, он, покуп, он делает покупку двух услуг в одной. Первая услуга ⁇ это непосредственно сам гигабайт, сам шифрованный гигабайт. Мы от продажи этого гигабайта и делимся с вами прибылью, что вы называете арендные доходы. Но есть и вторая э, часть дохода компании Kairos, а это уже IT-решение. То есть мы предоставляем э, корпоративному заказчику не просто память, мы предоставляем ему абсолютное IT-решение всех процессов, связанных с информатикой, его компании. То есть это и ведение двухучетности, то есть это определенный продукт, который мы предоставляем компании. Это и защищенная антивирусная защита компании Кайрос. Это и складирование, доступ к виртуальным кабинетам, это и почты, это и продукты, это и серфинг и тому подобное. То есть масса-масса продуктов мы помимо э, зашифрованного гигабайта еще продаем. И вот как раз от этой второй части компании и получается свои большие доходы. То есть, э, если говорить о цифрах, о которых ты вам говорил, 60-65%, да, то сегодня непосредственно та статья дохода, которые мы получаем от корпоративного сектора, как перепокупку или продаже, за перепродажу вашего дискового пространства в прошлом месяце составило в районе 1 триста шестьдесят 1 триста восемьдесят тысяч долларов то что мы выплачиваем в сеть 680 восемьдесят семьсот двадцать тысяч долларов то есть да дырка существует очень хорошая но даже если бы у компании доходы от продажи ваших гигабайтов составляли миллион триста мы заработали миллион триста выплатили нам все равно выгодно, потому что мы зарабатываем за эти решения, а там совершенно другие цифры. То есть это уже даже не в соотношении количества гигабайтов вычисляется. Допустим, есть компании, которые на несколько сотен тысяч долларов в месяц приобретают эти решения. То есть правильно я понял, что мы только от продажи гигабайтов, чисто гигабайтов без продуктов, заработали те суммы, о которых ты сказал? Естественно, да. да. Но мы же с вами другими не делимся. Мы берем у вас э, э, ваш гигабайт. Делать его зашифрованным и продаем. И от этой продажной цены мы сами делимся деньгами, компания делится деньгами. А то, что мы получаем за счет IT-решения, это же есть деятельность компании Gravis Technologies, это ее основное решение. Это основная задача компании. Но от вас мы взяли основу для функционирования этого продукта. Поэтому мы с вами делимся деньгами. Конечно же, та часть денег, которая идет потом за IT-сопровождение, она в разы больше, нежели та, которую мы просто шифрованный гигабайт продаем. Благодарю. А, опять же, продолжение вот, а акций. А, то есть, когда партнер уже сможет купить эти акции? Это зависит от аудита и от его а, заключения. То есть, на этот вопрос мы сможем ответить к Новому году. Но после, после того, как мы увидим эти... То есть, к Новому году мы должны увидеть бухгалтерский отчет, по сути. Да, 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 да ты Как думаешь, вот где, когда и где будут торговаться эти акции в первую очередь, в начале? В первую очередь это будет в кабинете. Второе, что касается выхода на международные рынки, то нас интересует больше всего это нью-йоркская фондовая биржа. Это больше всего. Но если будет не нью-йоркская фондовая биржа, а будет лондонская биржа, то, конечно же, тоже нашим партнерам будет это очень выгодно. То есть наша цель это Нью-Йорк. Но посмотрим, как у нас с этим сложится. Да? Это простой процесс. Правильно я понял, то есть для чуть так, уточняющий вопрос, да? что в начале компания делает площадку для торговли, наш кабинет, ну или там, скажем, в кабинете делает площадку для, торгов, для того, чтобы мы торговали. То Конечно, может, внутренний, внутренний оборот, да. То есть мы можем купить в, в компании акцию и сможем перепродать любому партнеру в компании акции или продать обратно в компанию да. акцию? Вы ставите на торги, допустим, в продажу, либо покупаете у компании. И это как бы нормальное э, э, движение на акционном рынке. Почему? Потому что на этой модели мы сразу можем увидеть конъюнктуру нашей акции. И когда уже будет непосредственно выход на э, IPO, тогда мы уже эту модель можем просто скопировать и в ней работать. То есть, грубо говоря, этим процессом мы страхуем себя и страхуем наших партнеров от того, что уже будет на, грубо говоря, неуправляемом рынке внешне. Предполагается, что это, скорее всего, будет где-то через полгода, не раньше. Правильно я понимаю? Да. Спасибо. И что касательно еще продуктов, был первый вопрос. Вот, понятно, телефон у нас дорабатывается, то есть есть сложности, а вот электронные продукты, к примеру, x был и документооборот которые электронные продукты, когда они появятся к нам у нас в продаже? Я предполагаю, что уже с реализацией нового сайта, новый сайт мы планируем закончить уже в ближайшие недели, все это появится прямо на этой торговой площадке. То есть в любом случае каждый из этих продуктов, помимо телефона, он уже готов к реализации. Единственное, что сейчас идет еще уточнение по процентам, потому что x был пока не тянет весь маркетинг. Но я думаю, что когда уже сайт заработает, там уже будет полная логика. Либо мы увидим, что x продается только как продуктовые доходы, то есть от рода до 30%, либо мы сможем дать 60%. Это пока не решено. По остальным, остальным продуктам все решено и четко уже прошло. Я думаю, что как только будет избрана модель логистики, как только будет уже доступен новый сайт в вашем распоряжении, тогда все это уже можно запускать под одним ключом.